Если вы думаете, что домашние пельмени это сложно и долго, ничего подобного. 2 часа времени и 5 сотен пельмешек готовы. Для теста нам понадобится 1 килограмм муки, 2 яйца, соль и вода. 2 яйца перемешиваем венчиком, добавляем соли, полстакана воды. Все это еще раз тщательно перемешиваем и постепенно заливаем в муку. Месим тесто до однородной массы. По консистенции это будет как теплый мягкий пластилин. И тут главное не переусердствовать с мукой. Обязательно накрываем тесто какой-нибудь посудой, чтобы оно не заветрилось. Чтобы тесто не прилипало к скалке и к столу, его нужно периодически переворачивать и посыпать мукой. Начинка может быть разной. В нашем случае это квашеная капуста. Обязательно посыпаем мукой и раскатываем, пока лишнее тесто само не начнет отходить. Вот и готовы пельмешки. Аккуратно выкладываем их на доску, так чтобы они не прилипли друг к другу. А когда они замерзнут, можно их сложить в пакет для экономии места в морозилке. Осталось только сварить, и вкусный, сытный ужин готов.